В тот вечер я впервые поняла, что в этом доме для меня нет места. «Свинья, садись с нами», – заржал муж, а его брат и тетка поддержали смехом. Стол ломился от еды, белая скатерть, праздничные тарелки. Я стояла у плиты, сжимая в руках половник, и чувствовала, как щеки горят от унижения. Тогда я еще надеялась, что это просто неудачная шутка, что он потом извинится, что семья – это временно грубовато, но по-своему тепло. Я ошибалась. С того вечера начались 3 года ада. Каждый день напоминал проверку на прочность. Муж звал меня «свиньей» при гостях, подчеркивая мой вес, мою неуклюжесть, мою бесполезность. Его мать морщилась, глядя, как я ем, и делала замечание «тебе бы поменьше. Ты и так ему не пара». Свекор молчал, но его молчание было хуже слов, он словно соглашался со всем этим. Я вставала раньше всех, готовила, стирала, убирала. Работала на 2 подработках, чтобы закрывать кредиты, которые муж оформил на меня временно. Вечером возвращалась в дом, где меня ждал не отдых, а очередной повод для насмешек. Иногда они начинались за ужином, иногда просто так, для развлечения. «Эй, свинья, не забудь полы помыть», — говорил муж, не отрываясь от телефона. «Ты посмотри на нее», — хихикала заловка, — «куда она от нас денется». Я плакала в ванной, включив воду, чтобы никто не слышал. Смотрела в зеркало и пыталась понять, как я дошла до этого. Когда-то он ухаживал, говорил, что любит мою доброту и мягкость. А теперь эта мягкость стала поводом для издевательств. Я хотела уйти, много раз собирала вещи в голове. Но реальность была жестокой, денег почти не было, вся зарплата уходила на долги, квартира записана на его мать, а мои родители жили в другом городе и сами едва сводили концы с концами. Каждый раз я говорила себе «еще немного, потерпи». Год, 2, 3. Самым страшным было то, что я начала верить им. Слова «свинья», «никчемная», «никому не нужная» прилипли к коже. Я перестала смеяться, перестала встречаться с подругами, перестала мечтать. Жизнь сузилась до кухни, работы и постоянного страха сделать что-то не так. А потом случилось то, чего они не ожидали. В тот день муж снова устроил шоу. Приехали родственники, громкая музыка, алкоголь. Меня усадили отдельно, как прислугу. «Ну что, свинья, садись с нами», — снова заржал он, и все расхохотались. Я молча поставила тарелки и вдруг почувствовала странное спокойствие. Будто внутри что-то щелкнуло. Я вышла на балкон, вдохнула холодный воздух и впервые за долгое время подумала, хватит. Я вернулась в комнату, сняла фартук и положила его на спинку стула. Никто даже не заметил, они были заняты собой. Через неделю раздался стук в дверь. Это был необычный стук, уверенный, деловой. Муж открыл и побледнел. На пороге стояли 2 мужчин и женщина с папкой. «Судебные приставы. У нас есть вопросы по кредитам и мошенничеству», — спокойно сказала она. Оказалось, что за эти годы муж оформлял займы на мое имя, подделывая подписи и данные. Я знала о кредитах, но не знала масштабов. И не знала, что в какой-то момент один из банков начал расследование. А потом подключились другие. Я стояла в коридоре и слушала, как рушится их уверенность. Свекровь суетилась, кричала, что это ошибка. Муж пытался шутить, но голос дрожал. Приставы методично перечисляли суммы, сроки, факты. «Но, она же подписывала», — выдавил он и вдруг посмотрел на меня, «скажи им». Я посмотрела на него, впервые за 3 года, прямо, и спокойно сказала. Я ничего не подписывала, и давно собиралась это доказать. В комнате повисла тишина, та самая, которой я боялась годами. Но теперь она была другой, тяжелой не для меня. В тот же вечер я собрала вещи. Никто не смеялся, никто не называл меня свиньей. Муж сидел на диване, опустив голову, а его родня бегала и шепталась, словно крысы на тонущем корабле. Я ушла. Прошло полгода. Я сняла маленькую квартиру, сменила работу, начала терапию. Я все еще учусь смотреть на себя без ненависти, но каждый день становится легче. Суд признал меня пострадавшей стороной, долги с меня сняли. А мужу и его, веселой, родне пришлось отвечать по закону.
Иногда я вспоминаю тот стук в дверь. Он был громким, но самым важным стал другой звук, тихий щелчок внутри меня, когда я поняла, я больше не жертва. И пусть они называли меня как угодно, я выжила, а это значит, победила.